Итак, потихонечку присаживаемся, дамы и господа. Те, кто знает, за каким столиком он сидит, то, пожалуйста, я вас прошу, присаживайтесь. Я любительница планировать, поэтому готовились мы с января. Мы подали заявление в первый день, как только это было возможно, на госуслугах. Начали бронировать, соответственно, все для свадьбы. Но, конечно, наша подготовка занялась практически к маю. То есть все самые трэшевые дни начались вот последние недели 4 по свадьбе. С Катей мы познакомились в 10 классе. В 2006 она пришла к нам в школу, в 10 класс я там уже учился. Прям ее с первого взгляда вообще влюбился в нее. Ухаживал за ней, ну так, как-то по-детски, наверное, боялся там лишний раз за руку взять, еще что-то, мы гуляли вместе. Ну, я ей впрямую предлагал, говорю, давай встречаться. А она говорит, нет. И мы не знали оба, что делать дальше на самом деле. Дорогой мой сыночек, любимый мой, вот и настал этот счастливый день, когда ты стал мужем Кати Чурсиной. Это имя я слышала со школьных лет, и наконец-то вы вместе, чему я очень рада. Поздравляем, мои милые дети, живите в радости, в ладу, пусть ваш брак основан будет на взаимопонимании и доверии. Ты, сын мой, проявляй уважение своей жене. А ты, дочка, оберегай своего мужа. Счастья вам, ребята. Я присоединяюсь. Будьте счастливы, живите долго. Пусть у вас все будет. Совет вам до любого. Сейчас мы так и не начали, школа закончилась, и пути наши разошлись. Единственное, что мы каждый год поздравляли друг друга на дне рождения обязательно. Вот. И потом в каком-то моменте Катя даже мне писала ВКонтакте, она призналась мне в любви. А я как-то уже как будто все, то ли у меня какая-то, может быть, маленькая обида была. И я как бы отталкивал ее даже, вообще не думал даже о том, что мы типа вот можем сойтись. Все, мы забыли друг о друге. Дорогие наши дети, жизнь – это череда разных событий, но как вы будете любить друг друга, зависит счастье вашей семьи. Желаю, чтобы в вашей семье никогда не было пасмурных дней. Пусть ваша жизнь всегда искрится разнообразными оттенками, красок в нее поддают ваши друзья, ваши родственники, да, ваши близкие. Будьте счастливы, совет вам да любовь. Я хочу вам пожелать, чтобы вы поддерживали всегда друг друга, чтобы шли по этой жизни рука об руку, чтобы у вас в семье всегда была гармония и взаимопонимание. Скажите, пожалуйста, а в чем талантлив Паша? Вот как вы думаете? Паша талант в своем деле, любит музыку. Талант оказался в домашних делах. Паша, каким он рос? Рос он замечательно умным ребенком, добрым, воспитанным, но в принципе он таким и остался. Он был совсем маленький, но начал очень рано читать, 3 года. Кто-то дал книгу в школе, откуда берутся дети? И вот ему задавал постоянно, у нас там друг был, задавал вопрос: Павлик, расскажи, пожалуйста, откуда берутся дети? Надо маме с папой поспать, а потом через 12 месяцев родится ребенок.
А Паша-то молодец, и это все в 4 года. Паш, вчера какие у тебя ощущения были перед сборами? Были смешанные чувства в основном. Смешанные чувства. А сейчас какие у тебя чувства? Ну, есть большое чувство облегчения, легкости, потому что мы... Это все безалкогольное вино. Мы прям вот реально понимаем, что любовь — это, ну, самое важное, что в жизни есть. Деньги, не комфорт, не, ну, какие-то другие там вещи, не карьера, они... Наверное, они не имеют такой ценности, если нет любви. Если нет рядом, да, человека, да. С которым тебе хорошо. Спасибо. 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 All I could wish for, nights alone that we miss more, and days we save as souvenirs. There's no time, I wanna make more time and give you my whole life. I left my girl, I'm in my Yorker. Hate to leave her, call it torture. Одним словом, что бы ты пожелала вот такой молодой паре, как наши прекрасные ребята? Ну, я хочу им пожелать, чтобы они, вот как они сейчас, им хорошо вдвоем, да, вот там куда-то ходить, ездить совместно, проводить время, чтобы им так было вот всю жизнь. Спасибо. Здесь. Да? Уважаемый жених и невеста, приглашаем вас на торжественный зал. Уважаемые жених и невеста, уважаемые гости, приветствуем вас во дворце бракосочетания Петергоф, города роскошных парков и садов, величия каскада фонтанов, комитетом по делам записи актов гражданского состояния Санкт-Петербурга мне доверено зарегистрировать брак граждан Российской Федерации. Павла Николаевича и Екатерины Сергеевны. Перед государственной регистрацией заключения брака я должна спросить, является ли ваше решение стать супругами свободным, взаимным и искренним? Готовы ли вы быть преданными и верными? Считаться с мыслями и убеждениями, чувствами и стремлениями любимого человека? Прошу ответить жениха. Да. Прошу ответить невесту. Да. По вашему взаимному согласию брак регистрируется. Прошу вас подписи не скрепить, семейный запись. Российской Федерации 4 июня 2022 года в Санкт-Петербурге брак зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. Она на самом деле очень добрая, отзывчивая, всегда всех поддержит, всегда со всеми поговорит. Вот это ее отличительная черта, она вот такая. Да.
Аня, очки надо. Все офигенно, потому что мы любим друг друга. А это главное. Очень сильно. Угу. Такой день забыть нельзя. Он красивый. Встречаем! Бодины! 3-4! Бодины! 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 Самое время проводить свою холостяцкую жизнь навсегда. Готовы? Примите этот каравай как символ благословения на долгую, счастливую, совместную жизнь. Сейчас вы попробуйте по кусочку, потом угостите друг друга, обмакнув соль, чтобы эта соль была последней солью вашей жизни. Приготовили свои телефончики, приготовили свои глазки и приготовили свои слезки и платочки, потому что прямо сейчас для вас первый танец молодых. Поехали! Глубже дышу и нахожу, что я такой живой. Нашел нелегко, шум и дышу глубоко, это воздух мой. Время как вода, не временно она. Целую грудь набирая, задержу дыхание. Не растерять постараюсь гравитации. Состояние ее, время как вода, как воздух, не временно она, настолько, сколько хватит легких, танцевать не рано нам, сахаром пора, по легким легко такая, танцевать не рано нам. Дорогие мои, поздравляю вас с вашим праздником, это ваш день. Живите долго, счастливо, побольше вам детишек. Относитесь друг к другу с добром, с пониманием. Притирайтесь друг к другу. Семья – это как один механизм. Как говорит всегда моя бабушка, куда иголка, туда и нитка. Будьте всегда вдвоем, вместе. Сейчас будет появляться фотография. А вы должны будете зеркально их повторить. 3, 2, 1. Лови букет! Три, два, один, Павлуша, кидай! Три, два, один, поехали! Вот драка! Мы с Катей впервые посетили мероприятие торжественное такое. Это был первый наш совместный выход. Это Настя и Артем. У них была свадьба 3 июня того года. Мы хотим от нас маленький презентик. До нее никогда никого в
утопили шика. Поезд ошибок, он ставит все на зеро. Она ярче, чем все, кого знал. Ее имя у всех на уста. Она пахнет свободой, как девушка Понда. Гулял ветер по фасаду. Его глаза — это свет, дальних комет. Ее любовь — это миг, но как повторить? Его глаза — это свет, дальних комет. Ее любовь — это миг, но как повторить? Найти такого же безумца, как ты, это бесценно. Ни расстояние, ни время не способны разлучить вас. Ломайте и гните этот мир вместе. Живите так, как хотите, и никто не смеет у вас отнять это право. Творите то, что считаете нужным. Радуйтесь волшебным мгновениям, они всегда эксклюзивны. Повторить их в точности будет невозможно. Вершите свою судьбу. Мы вас очень любим. Trying all the time, oh, oh, oh. There's something I don't know, I can see it in your eyes, oh, oh. And that's not a sin, it's always slow again, oh, oh, oh. But I am left in awe of the woman I adore, oh. Большое спасибо, что вы все здесь сегодня присутствуете, все любимые люди. Я благодарна нашим семьям за вот оказанную поддержку. Спасибо всем огромное, что вы пришли, что вы нашли время, вы нашли себе замену на работе. И спасибо вам огромное, и спасибо родителям. Мы вас очень-очень сильно любим. На крышке домой, на падающих вниз. Это неизбежно, и ты за прошлое не держись. Плавятся звезды, время превращается в пыль. Это несерьезно, ведь все перемешалось бы не быть. Наши города погружаются в туман, как всегда по утрам, будто из-за льда наши души. А потом суета, и каждая струна во мне натянута. И ты же знаешь, как нужно. Включи во мне весь свет, выключи память. Сколько будет еще в ответ, не сосчитать. И включи во мне свет, выключи мысли. Не важно, вниз или вверх, главное, что здесь и сейчас мы вместе. На краю вселенной целая жизнь. Я стою, как в детстве, и мне не страшно смотреть вниз, прямо в твои руки. Сегодня я упаду, ни тоски, ни разлуки. Не будет любви на берегу. Наши города погружаются в туман, как всегда по утрам, будто из-за льда наши души. А потом суета, и каждая струна во мне натянута, и ты же знаешь.